Ребята, всем привет! Сегодня опять снимаем вторую часть. Как мы готовим блины. Снимай дальше. Так, что дальше? Набираем муку 2 ложки. По 2 ложки ровно. 3 раза. А потом берем черпак, проверяем жидкость. Ось раз. Ось два. Сейчас первая порция готова. Если что, тут есть пена, это не Страшно. страшно. Это просто пена. Все равно оно вкусно будет. Дуже вкусно. Смотрите, раз. Два. И так 3 раза. О, кстати, хто ще не бачив кота, зараз покажу. Сейчас. Підожди, стоп, пауза. О, там Миля десь спряталась. Видите? Там. Ладно. Якось тоді сохраним це відео. Ну, да. Опа! Ладно. Идем дальше готовить блины. Назар, пошли. Ладно. Так, пока моего оператора нет, то я решил сам приготовить. Поснимать видео. Вот. Опять добавляем это. О, Гаспар, сейчас назад. Сейчас, подожди. Наверное, она тут твою кровать настял. Миля! Вот это Иди сюда. Миля. Это Миля. Вот такая Настяла пиццерину кровать. Иди сюда. Оу. Не надо рассказывать. Да, Миля? Ну, не надо. Ну і що? Так. Ось так він виглядить. Є собі їсть. Він... Пам'ятаєте, як я прошлий відеоролик зняв перший раз обзор на кота? То от. Поставьте лайк за этого котика. Ми продовжаємо. Так, поки ми балакали, я вже зробив цю штуку. Месь, підійди. Тримай телефон. Так, далі. Берем эту штуку. Так, стоп, паузу. Я сам. Коли я візьму скорду, вибираю і включимося. Все, ребят, вот. Все зробили тут. Теперь пора їх це все жарити, це добро. Берем вот так, добавляем воду, видите? Это жидкость для блинов.
Так, скільки там відсотків? Ладно, потім подивимось. Зараз відео експеримент знімаю. 17%. Нормально. И ждем, пока сжарится. Ну, вроде блинчики вроде підійшли. О, уже почти разряжено. Ребят, если вы не подпишетесь, к вам придет белый пес. Блин, первый блинчик не вышел. Ну, вы теперь узнали, как готовить блинчики. А с вами был Женя Таницкий. Всем спасибо за просмотр. Всем пока-пока.